Гляньте, Маруська сидит, лопает орешки. Марусечка, или ты креветок там трескаешь? Дает себя уже и чесать, и гладить, Маруся. С носом они вечно воюют что-то. Она на него тоже прям ух-ух-ух. Видите, у нее хвостик уже оброс красивый. Скоро вся обрастет. Долго она линяла, видно, вот это на фоне стресса все такое. Отличается еще взъерошенная от остальных. Ну, Боня, я не могу с ее хвоста, блин. Обработанная, все, нет у нее там ни клеща подкожного, ничего. Хвост этот. Я дико извиняюсь. А где ваша голова, я не пойму? Девушка. А чего ты сразу хрюкаешь на меня? Бонь, я вообще без претензий. Толстая ты толстая. Что такое? Нет, не ты толстая. Я толстая ты толстая, говорю. Что ты сразу рычать? Ты сначала дослушай, в чей адрес я это сказала. Бонь, а может ты все-таки толстая, Бонь? А? Нет? Маруся, ты красавица, Маруся. Девочка красивая очень. Очень красивая Маруська. Маруська такая. Кто про Маруську не помнит? Ай, Кусь. Зачем Кусь? Марусь. Ну, чё ты? Чё за Куси? Куси, да. Скажи, мам, я тут креветку воровала, а ты лезешь, скажи, со своими историями. Маруську тоже купили, поигрались до года, а потом сослали ее в коровятник какой-то. Вот там она жила без света, без искусственного и без солнечного. Где? Без солнечного. Тихо, а ты красавчик, узбек мой любимый. А чё мы чавкаем, Лёх? А? Чё чавкаешь? Вкусно? Жрёшь? Жру. Вкусно? Вкусно, очень вкусно. Вкусно, вкусно, мои солнышки. Цыганчатки мамины. Ты чё, скажи, прическу попортила? Пошли курицу делить. Жорик утана, а Жорик изнутри сердечки колупает. Еще бананчики им, дыньку нарезала. Завтра арбузика дадим. Миса сегодня опять полную мацину арбузов привез. Будут опять арбузные вечеринки у нас. Зорик.